Посудомоечная машина Bosch не сливала воду. Проблема была в том, что вот здесь, ну там где отверстие справа, торчал камень, благодаря которому, короче, не спускалась вода. И все. Вот там такая помпа симпатичная. Вот. В принципе, разобирать ее вообще ничего сложного. Вот это у нас насос, который качает воду и греет. Он совмещен с теном. Это у нас двигатель редукторно. Но я не помню, как на лопастяте, на крутилку, что крутит воду, разбрызгивает. Платка висит, управление. Вот тут электроклапан есть, даже 2 штуки. А вот это, честно говоря, не знаю, что это. Если знаете, напишите мне, пожалуйста, что это такое. Что это за резервуар с водой? Это фильтр какой-то.